Год уходит незаметно и обратно не вернется. Меж годами нет границы, потому что в каждом году счастье новое хранится. Счастье новое приходит. У каждого из нас свое счастье, в том числе орхидейное. И сегодня, в один из последних дней уходящего 2023 года, мы заглянем в мой мешочек орхидейного счастья. Привет, друзья! Самые яркие, самые красивые или просто самые запоминающиеся кадры уходящего года. Подводим итоги и закладываем фундамент будущих свершений. Сегодня на канале классика орхидейного жанра яркое и праздничное путешествие из зимы в лето и наоборот. Открывает нашу новогоднюю подборку котлея с очень красивым названием «Золотое удовлетворение» или «Golden Satisfaction». Я называю ее орхидеей мандаринового настроения, ведь цвет у нее точно как у мандаринки. Этот год начался цветением этой орхидеи и заканчивается им же, ведь в декабре этого года Golden Satisfaction снова цветет. Декабрьское цветение кардинальным образом отличается от январского. Цветы практически в 1,5 раза крупнее и намного ярче. Это цветение растянется на более длительный срок, ведь орхидея заложила сразу 3 цветоноса с 3 бульб, и цвести они будут не все одновременно, а последовательно, одна за другой. Еще одна орхидея с невероятно праздничным и ярким цветением – Зигопиталум Луизендорф. Впервые в январе этого года Зигопиталум расцвел сразу на 2 цветоноса. В этой орхидее прекрасно все, начиная от цвета и заканчивая невероятной формой цветка. Порадовав меня зимним цветением, Зигопиталум не отказал мне и в летнем. Летнее цветение этого года меня невероятно приятно удивило. Мало того, что цветонос двойной, что я вижу впервые, так еще и цветы очень большие. Диаметр цветка около 10 сантиметров. Для тех, кто не так давно присоединился к каналу, напоминаю, что о всех симпозиальных орхидеях есть отдельный плейлист, который называется «Прочие виды орхидей». Ссылку на плейлист я, как всегда, оставлю в первом закрепленном комментарии под этим видео и в описании к нему. Не отставая от других, и летним, и зимним цветением меня радовал Анцидопсис Бартли Шварц. На мой взгляд, этот герой видео очень тематический. Но чем не Дед Мороз? Костюмчик красный, борода белая, ну очень нарядный герой. И если зимой наш герой цвел поступательно, по 1-2 цветоноса, то летом процвел сразу на 3 великолепных цветоноса. Пронаблюдав и летнее, и зимнее цветение в одном году, признаюсь, зимнему цветению я рада больше. Среди белой зимы такая яркость вдвойне приятна. Ярчайшими событиями февраля явились мои изыскания по размножению орхидей самыми невероятными способами. В ход шло абсолютно все, от гнилых и трухлявых пней, а точнее обрезков стволов орхидей, до цветоносов. К слову сказать, большинство деток, рожденных в начале года, к концу года уже зацвели. И об этом есть полное видео на канале по итогам года. И называется оно «Институт орхидейных девиц». Одновременно я спасала орхидеи из самых сложных жизненных обстоятельств. Я восстанавливала растения с одного, даже желтого листа. И этот желтый лист в дальнейшем позеленел. Как выглядит эта орхидея сейчас? Об этом вы обязательно узнаете в будущем году. Спасенных в феврале, тех, кто отозвался на мой уход, оказалось так много, что я даже не знаю, кому из них отдать предпочтение. Варианты спасения тоже были очень разными, от посадки орхидеи в определенный субстрат до спасения в открытой системе. В помощи не отказывалась никому,
ни взрослым орхидеям, ни тем, листики которых были меньше спички. Самым ярким цветением февраля уходящего года было цветение вандопсиса Orange Sorbet. Это цветение как раз тот случай, когда размер цветоноса превышает размер всей листовой массы растения, и это восхитительно. А когда к пышному цветению добавляется великолепный аромат, вдвойне приятно. В марте, как и положено весной, абсолютно все цвели и благоухали. А я продолжала спасать неспасаемое. Вот это маленькое чудо без корней, с листиками в полмизинца, завернутое в туалетную бумагу, я нашла у себя в почтовом ящике. В марте во Владивостоке еще холодно, и я не знала, сколько это растение там пролежало. Тем не менее, тяга к жизни и моя помощь позволили орхидее выжить. И об этом вы еще узнаете на канале. Общая палитра весеннего цветения, как всегда, необыкновенно разнообразная и пестрая. Цветение марта восхитило еще и одновременным цветением практически всех пафиопедилумов. Яркие, глянцевые, некоторые из них необыкновенно солнечные, они так и притягивали к себе мой взгляд. По случаю женского дня 8 марта я нацепила каждому из них джентльменскую бабочку, и они все выступали этакими джентльменами. В марте в моих домашних условиях впервые зацвел первичный гибрид двух видовых фаленопсисов – фаленопсиса Шиллера и фаленопсиса Мании Блэк. Эту орхидею я тоже спасла от хронических и постоянно регулярных просушек, пересушек и усушек. Именно на примере этой спящей красавицы мы превращали ушки спаниеля в ушки зайчика. И об этом тоже есть отдельное видео на канале. Вот уж кому действительно неоновой яркости не занимать, так это красавица Леодора. В марте она начала свое восхитительное цветение на 5 цветоносов. Но показываю ее вам в итогах года я совершенно не поэтому, а потому, что в течение этого года Леодора стала многодетной мамой. На 2 ее цветоносах образовалось сразу 3 детки, которые благополучно развиваются. Многодетная мама не перестает удивлять и тоже выпустила цветонос одновременно с выращиванием детей. Вот такие подвиги и предновогодние чудеса. Самым восхитительным событием апреля явилось цветение фаленопсиса Леди Мармелад. И дело здесь даже не в самом цветении, ведь этот фаленопсис никогда мне в нем не отказывал. А дело в том, что впервые за 4 года этот фаленопсис выпустил еще один цветонос во время цветения предыдущего. А это значило, что цветение еще продлится на неопределенный срок, и я увижу настоящее летнее цветение фаленопсиса Леди Мармелад. И это действительно случилось. Летние цветы очень отличались от тех, что формировались зимой, и я обязательно вам их покажу чуть позже. А пока давайте еще раз полюбуемся апрельским, благородным и элегантным цветением фаленопсиса Леди Мармелад. Еще одна апрельская яркость, такая, что аж глаз слепит. Цветение фаленопсиса «Сокровище Будды» или «Будда Трэжа». Несмотря на средний размер цветка, сокровище Будды выделяется среди всех других фаленопсисов своей невероятной блестящестью и яркостью. А еще апрель запомнился 2 посылками. Одна из них была отправлена из Португалии, а другая из Москвы. Португальская посылка находилась в пути 14 дней, и у орхидеи в ней возникли проблемы.
Две орхидеи, полученные из Москвы, их мы прозвали двойняшками, потому что они родились у одной и той же орхидеи на двух разных цветоносах. Орхидеи-двойняшки участвовали в одном любопытнейшем проекте. Они показывали зрителям, что орхидеям, по сути, все равно в чем расти и при этом великолепно цвести. О дальнейшей судьбе орхидей-двойняшек вы обязательно узнаете из будущих видео на канале в следующем году. В начале мая в горшках моих домашних растений зацвела календула. Это же надо! Я даже не знаю, как и каким образом семена календулы попали в горшок с фикусом Бенджамина. Одновременно с этим в мае я получила превосходный результат по размножению пафиопедилумов в домашних условиях. Разумеется, тогда результат еще не был конечным. Маленькие побеги новых пафиопедилумов еще не выросли и не зацвели. Но в конце этого видео я порадую вас конечным результатом. Тогда же в апреле этого года начался еще один проект по выращиванию орхидеи из одной бульбы. Когда такая орхидея зацветет? На тот момент я считала, что выращиваю зигопиталум. Оказалось, нет. Но об этом чуть позже, когда орхидея зацветет. Самым фантастическим событием мая стало образование у фаленопсиса дикий кот цветоноса лохнесское чудовище. Вы такое вообще когда-нибудь видели? Я до тех пор нет. И еще одно очень волнительное событие мая – появление цветоноса у неизвестного пафиопедилума. Когда в вашем доме распускается орхидея, цветение которой никому не известно, это всегда чрезвычайно волнительно. Июнь запомнился двумя посылками. Одна из них была из Кемерово, а другая из Братска. В посылке из Кемерово от Татьяны Егоровой была деленка ее мильтонии, которая в скорости зацвела вот такими яркими, ярчайшими цветами. Не менее ярко зацвела еще одна разделенная орхидея. Помните, в прошлом видео я показывала вам детку на стволе фаленопсиса Magic Art, верхняя часть, которая в результате падения осталась всего с 3 листьями, зацвела вот такими шикарными яркими цветами. Лето для Владивостока не лучшее время для съемок, ведь у нас в это время частые дожди, ливни, тайфуны и ураганы. Я выкраивала буквально единичные дни для того, чтобы зафиксировать для вас необыкновенно яркое и пышное цветение своих орхидей. Как же он мне понравился! Распускающийся пафиопедилум линликуповиц. Нежный, уютный, пушистый и очень контрастный по сравнению со стоящим рядом фаленопсисом азиатский коралл. Вот тут действительно такая яркость, заметить которую просто невозможно. Кто так же, как и я, любит яркие фаленопсисы? Пишите в комментариях. А пока вы пишете, мы еще раз полюбуемся полным распуском пафиопедилума линликуповиц и компании. В июле этого года я активно продолжала размножать фаленопсисы с помощью получения деток на срезанных цветоносах. И именно в июле мой эксперимент попал под большую угрозу. На орхидеи напали гусеницы. В июле начала свой распуск орхидея, которую я изначально выращивала как зигопиталум. Этой орхидеей оказалась ароматнейшая зиганисия, гибрид между зигопиталумом и аганисией.
Орхидея оказалась невероятно активной и живучей, и если кто-то хочет себе в коллекцию такую зиганессию, рекомендую. И все же главным направлением 2023 года для меня стало выращивание или размножение фаленопсисов на срезанных цветоносах. С наступлением жарких и солнечных дней процесс пошел гораздо стремительней. Одни малыши были еще совсем маленькими и жили в стаканах сообща, другие переезжали в индивидуальные квартиры, уже вместе с живым мхом. Сегодня в конце видео я обязательно покажу вам, как выросли эти малыши спустя полгода. Ярчайшим событием августа стало цветение брассии на 4 великолепных цветоноса. С каждым годом это растение цветет все ярче и пышнее, и каждый год прибавляет по одному цветоносу к цветению. Такое постоянство не может не восхищать. В августе, спустя всего несколько месяцев после получения из Португалии, зацвел вылеченный хлорофилиптом фаленопсис ягуар. Больше скажу, ягуар и сейчас готовится к цветению. Я покажу вам его приготовление в конце этого видео. В августе зацвел лохнесский цветонос фаленопсиса дикий кот. К нему присоединился еще один. В этом цветении участвовали 3 цветоноса. Один с прошлого года и 2 цветоноса этого года. Один из них облиственный. Цветов распустилось так много, что я даже не пыталась их сосчитать. И теперь у меня дома живет не только дикий кот, но и ягуар. Вот такая в прямом и переносном смысле этого слова необъятная красота. Давайте еще раз полюбуемся этим невероятным чудом природы. Напомню, фаленопсис дикий кот цветет у меня без остановки, без прерывания цветения уже полных 4,5 года. В феврале следующего года будет полных 5 лет. А вот и полное неожиданностей августовское цветение фаленопсиса леди Мармелад. Она распустилась желто-оранжевой. Я смотрела на открывающиеся цветы и не верила своим глазам, ведь я видела летнее цветение фаленопсиса леди Мармелад первый раз. Что я сделала для того, чтобы этот фаленопсис зацвел дважды в год, я обязательно расскажу вам в одном из видео в следующем году. С наступлением осени на мои орхидеи напали, вы не поверите, кузнечики. Как кузнечикам и медведкам удалось забраться на 6-й этаж, мне до сих пор непонятно. В сентябре по своему обыкновению все орхидеи продолжили свое яркое и волшебное цветение. По моему мнению, лидерами яркости были фаленопсисы ягуар и детка фаленопсиса вечернее платье, зацветшее впервые на обрезанном стволе материнского растения. В октябре, как мне показалось, началась новая волна цветения, и круг замкнулся. Выросли новые цветоносы у новых розеток, и цветение повторилось. В ноябре распустилась еще одна новинка. Ее я получила летом от Татьяны Егоровой в посылке. Уже у меня дома камбрия вырастила новый побег и цветонос с него. И вот так солнечно в первый раз зацвела своим первым домашним цветением. В конце ноября во Владивостоке выпал первый снег, и стали распускаться новые цветоносы на старых орхидеях.
Декабрь – время подведения итогов и выполнения обещаний. Я обещала показать вам, как сейчас выглядит орхидея из почтового ящика. Она растет на блоке и чувствует себя великолепно. У нее 6, хоть и маленьких листиков, и великая тяга к жизни. А вот и результат по размножению пафиопедилумов. Первый экземпляр моих успешных экспериментов благополучно зацветает. Другие экземпляры только подрастают, тем не менее орхидеи в очередной раз доказали мне, что все возможно. Ну а теперь пришла очередь малышек на срезанных цветоносах. Хотя какие они уже малышки? Они подросли, расселились парами по домикам с мхом, чувствуют себя великолепно и обрастают корнями. Но разве это не счастье? Вот такой он, мой мешочек орхидейного счастья. Нежный, трогательный и постоянно требующий заботы. А еще мое орхидейное счастье – это вы, мои дорогие зрители. В этом году количество подписчиков на канале «Классика орхидейного жанра» возросло до 75 тысяч. Канал смотрят зрители из самых разных уголков земного шара, от крайнего севера и до самого-самого юга. А еще у YouTube-канала «Классика орхидейного жанра» появился свой телеграм-канал. А вот еще одно забытое обещание. Я обещала вам показать цветонос фаленопсиса ягуар, который готовится к очередному цветению, которое мы уже увидим в будущем году. Куда уходит старый год? Этого мы, к сожалению, не знаем. В наступающем 2024 году я желаю вам не мешочек счастья, а целый паровозик, который привезет вам тонну счастья, в том числе орхидейного. Обязательно возвращайтесь на канал в этом и следующем году. И помните, что впереди у нас невероятно много интересного.